При создании прогноза спроса в программе Demand Forecasting пользователь может воспользоваться многофакторной регрессионной моделью, которая позволяет учитывать влияние различных дополнительных факторов при расчете прогноза, например таких как курсы валют, проводимые акции и маркетинговые мероприятия, планируемый прирост и продаж, поведение товарных групп погода и другие. Рассмотрим пример, как при прогнозировании спроса новинки или любой другой позиции с короткой историей продаж, голубая кривая, в качестве дополнительного фактора регрессии используется поведение подгруппы выбранного товара, фактор ПНГ, оранжевая кривая. Для этого в соответствующей расчетной мере выберем формулу регрессии учитывающий данный фактор. Соответственно, на графике можно увидеть два варианта прогноза. Регрессионная модель с учетом фактора ПНГ, зеленая кривая, и регрессионная модель без учета дополнительных факторов, красная кривая. На диаграмме видно, что модель с учетом фактора ПНГ повторяет поведение подгруппы товара и учитывает как сезонную, так и трендовую составляющую подгруппы. Простая регрессионная модель строит прогноз, опираясь только на существующую историю продаж данной позиции, что не всегда бывает достаточно при наличии короткого периода данных. Также на примере видно, что система позволяет отображать на диаграмме данные с учетом их разной размерности. На следующем примере показано, как при прогнозировании спроса голубая кривая в качестве дополнительного фактора регрессии используется поведение курса доллара. Фактор USD. Оранжевая кривая. В соответствующей расчетной мере выбираем формулу регрессии, учитывающую данный фактор. На графике мы можем увидеть два варианта прогноза регрессионная модель с учетом фактора USD, зеленая кривая, и регрессионная модель без учета дополнительных факторов, красная кривая. На данной диаграмме видно, что модель с учетом фактора USD учитывает трендовую составляющую курса доллара, делая прогноз более пологим. При этом учитывается сезонная составляющая выбранной позиции. Простая регрессионная модель строит прогноз, опираясь только на существующую историю продаж позиции, что в данном случае значительно занижает прогноз спроса. Таким образом, при использовании многофакторной регрессионной модели для ряда позиций можно получить большую точность прогноза за счет использования в регрессии факторов влияющих на поведение данных позиций, а имеющаяся графическая составляющая системы позволит визуально оценить полученную модель прогноза спроса.